Оце так так вибухає місце, де евакуювалися рештки чорноморського флоту Російської Федерації, які вже підводний, а не чорноморський. Путін планує поговорити з Сідзінпіном, ще й з реджепом таїпом Ердоганом. Очевидно, що цього разу буде клянчати. Наскільки результативні для кого був візит Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини до України, і що це Трамп знову хоче нашими територіями розпоряджатися? Ніхто не дасть йому це робити. Про це не тільки будемо говорити просто зараз, не тільки говорити, а й аналізувати. Ірино злова мене звати традиційно, що буде. З нами Борис Тізенгаузен, політтехнолог Бориси, привіт, рада бачити. Слава Україні! Вітаю, слава! Зараз послухаємо звуки, які завжди тішать не тільки вуху, а й душу. Прошу. «Хорошо. а знаєте, що це? А це на порт. <гум> Оце так так. Значить, сховалися, а не вийшло. Хто не спрятався? Я не виноват, Сказали наші спецслужби. А вони очевидно не спрятались, бо думали, що їм там буде безпечно. А ми попереджали російських окупантів. Мер Новоросійська Андрюша Кравченко визнає, що в новоросійську звучить звучить сирена, сигнал, увага всім. Отражаємо атаку без екіпажних катерів. пабліки місцеві теж про це повідомляли і казали, що чули вибухи. влада просила мешканців не підходити до. Війни. Вікон сховатися в кімнаті, вікна якої не виходять на море. Ось так, море вже ніяк не світить. Близько 3.16 було перекриття руху. оголошував Кравченко в районі набережної від вулиці Сайва до Алексіно. Пізніше повідомили про те, що перекривали входи на пляжі та набережну під приводом обстеження акваторії. Бухти, що шукали цікаво, вчорашній день чи що? Ну ось так бачимо, що перетягнули до новоросійського порту, хотіли сховати свої кораблі, росіянщики, але ми дістанемо всюди. Що маємо. про масштаб спектр-та-вектор того, куда без безэкипажные дроны, и про те, куда теперь, до Очам чири. Да, я вот обратил внимание, что совпало э это событие, атака экипажными катерами, с тем, что российские корабли вышли из Азовского моря, где они чувствовали себя там в относительной безопасности от именно без экипажных катеров, потому что они же там натянули там уже с десяток барж, боновые заграждения, ну, в общем, сидели там в Азовском море, учения какие-то проводили, даже пару раз нас обстреляли калибрами оттуда. И вот эти корабли вышли, ну, прошли под Керченским мостом и направились в Новороссийский. Где-то вот они либо были уже в Новороссийске, вот-вот пришли, либо на подходе часть кораблей была, и вот это случилось. Но судя по тому, что атака была именно в порт, э, на порт, то они уже там были в бухте где-то, потому что цели, собственно, наверное, кораблей были. А вот я обратил внимание, вы правильно сказали, Ирина, я обратил внимание, что запретили жителям Новороссийска с, с 9 утра посещать э, пляжи и набережную, mm -hmm. чтобы, не дай бог, ничего глазами не увидели, не сфотографировали, а ночью я не поленился же залезть в комментарии местных пабликов. И там, да, и там они вещали, где на каких э, улицах взрывалось, почему так пахнет э, гаревом, почему то, почему это. Взрывов было несколько. Там они друг на друга шикали, удали, удали, сейчас все поймут. Конкретно вот были названы улицы, на которые, где, был, где было перекрыто движение вообще. Почему перекрывают движение на улице после атаки? Чтобы никто не зафиксировал с удобной точки результаты работы дронов. Ну, в данном случае бэков, без экипажных катеров. То есть я думаю, что вот сейчас рассеялось, взошло солнышко, и там хоть запрещай, хоть не запрещай, все равно кто-то сольет, спутник покажет и так далее. Посмотрим, что куда попали. Но сам факт, что доплыли аж туда, в Новороссийск... Кстати, я разговаривал как-то с человеком причастным вот, к одному из видов катеров. Он говорит, что Новороссийск — одна из самых неудобных бухт для захода, там если на карту посмотреть, она вся вот такая вот, и э, там же есть несколько рядов боновых заграждений, ну, то есть бэкам туда проникнуть крайне сложно. Если они туда прошли, то это, ну, 90% наверное успех. Тут еще важно понимать, вот да, показывают эту карту НАСОвскую по пожарам, э, красные квадратики это центры, где температуру фиксирует спутник. Там один из квадратиков, он постоянный, там, потому что там высокотемпературные процессы в порту происходят. А вот второй сейчас вот определят, что же это за такой интересный квадратик, и горело там довольно долго. Поэтому ожидаем более точной информации. Но вы бы видели, какая там у них паника была в чатах этих в комментариях да что я так... я. Да, да да они же думали что вот тогда прилетало в порт только тогда воздушные были и как бы на этом закончилось какая-то там не будут по порту бить нет будут бить по порту и там писали что наверное с утра все отдыхающие отсюда разбегутся ну вот смотрите из крыма побежали из Новороссийска разбегутся. Сейчас еще вот сколько их там, 7 портов в России на Черноморском, ну вот на их уже материковой части. А Напа, все вот эти. Сейчас еще туда поприплывают, поприлетают, будут бежать аж бегом. Хотя, ну, удивительного склада, не знаю, ума сложно сказать, мыслительных каких-то процессов или имитации мыслительных процессов россияне, они все равно прутся в Крым. Это загадка природы. Ну, может быть, это из серии, знаете, я вот еще там застал чуть-чуть советское время, и я почему-то вспомнил такой рассказ про соль, ну, mm. там, не, не, ну, короче, как жил женщина там поумирала, вся семья, и она хлебала суп, и ее спрашивают, как же так, зачем же ты ей, как у тебя аппетит вообще? Она говорит, так посолено же, ну соль дорогая, вот на что пропадать продукту? Вот. Так вот, мне кажется, россияне э, так и с путевками, так заплачено же. Да. Оплочено, Поедем. оплочено, как кто кажут, штампик. Да, ну то есть надо выкатать детей, ну вдруг повезет и не прилетит ракета. Ну а не повезет, так ну... Путин же сказал, мы сразу брали. Вот мне кажется, такая, такая, такой процесс у них. Ну да, так може, може не прилетить, там же ж оказується, що в Криму і Русь Христілі за версією Путіна і не тільки Крим. Настільки воно просто настільки сакральне. Путін так подавав це 11 рік, і і біля новоросійська сакральне, і візде сакральне, де Путін думає, ну і буде, але буде, як то кажуть, процитуємо ніби зізвісних, но біславних це ми що не начинали. Ждіть і буде моя любима рубрика. Ніколи не зупиняється. Путін не знаю, чого він уже чекає в тайжині, але він приїхав на зустрічі сід зінпіном. Як знову згадаю, я. Сланяна нужда його погнала. Мені здається, і сюди Путін прибув до Казахстану на саміт ШОС. Ну виглядають оці уже поїздки його які взагалі не мають нічого з нормальною цивілізацією спільного. Путін їздить лише там, де його не можуть нагадаю заарештувати 123 країни світу, які ратифікували римський статут, відповідно до якого і до ордеру міжнародного кримінального суду від березня сімнадцятого року 2023 тисячі Путіна можуть заарештувати більш ніж сотні країн світу. До Казахстану приперся до Астани для. участи в саммите Шанхайской организации співробітництва Путін планує зустрітися там із лідером Китаю Сі дзінпінем, якого напередодні зустрічали в Астані. діти зустрічали, казали Добрий день дорогой дедушка», Чому дуже радів Сі Цзінпін і Запрошував їх чися в китайських університетах. Вибачте, це авто, але чомусь було смішно. Сі Цзінпін буде говорити з Путіним. Не знаю, звісно, чи буде він його якось до чогось закликати Навряд чи, але може скаже, що досить своїми ядерними бубенчиками потрухувати. А можливо, і обговорять навпаки, допомогу допомогу в обході санкцій. А можливо ще. Й, а той факт, що як повідомляє нам Блумберг, що Китай розробляє дрони для Росії за моделю іранського шахет, що взагалі відбувається? Що це за дрони? Вже може тепер треба якісь санкції вводити Буде, якщо про це є, будуть на це докази. І на що буде Путін зустрічатися з імпіням? Чи благатиме про щось, чи так просто поговорити? Ну no, от. саммит, вообще Шанхайская организация сотрудничества, она, собственно, Китаем была и основана для продвижения китайского вот этого большого проекта, глобального проекта «Один пояс, один путь» инфраструктурного. Ну, понятно, что там Иран, понятно, что Лукашенко на задних лапках там бегал, просился в ШОС, Примите, примите. Вроде сейчас вот на этом саммите его должны были принять, но ему, как говорится, наша любимая рубрика «Нож в псину» случилась, и ему немножечко подпортили настроение. Анджей Дуда полетел в Пекин, сказал, что если Лукашенко будет с Путиным, мигрантами кошмарить границу, то китайский транзит из Беларуси никуда не поедет, он в Беларуси останется. И Лукашенко вчера вынужден был вылезти на публику, ну, понятно, у него там с событием совпало, он немножко даже перенес свое выступление, и сделал ряд крайне важных заявлений. Первое, что мы вообще тут ни при чем, мигранты это не наши, и это все поляки, вот. Ну, короче, отмазывался как мог, делал заявление, что они не могут остановить мигрантов, но мы же с вами понимаем, что Путин его с одной стороны пинает, а Си Цзиньпинь с другой. Если сейчас будет закрыт китайский транзит, то у Лукашенко начнутся большие проблемы. И вообще он прямо прямым текстом, вот дословно сказал, что там некоторые поехали, настучали в Китай и вставляют нам палки в колеса. Так что в этот раз, может быть, и откладывается принятие Беларуси в ШОС, но то такое. Значит, что касается сотрудничества с Китаем, про этой информации про беспилотник, в, в, принципе, ну, то есть вот там суть в чем, что эти беспилотники, которые Sunflow, по-моему, он называется, или Sunflower, не помню, в общем, вот эти беспилотники, они, ну, и Китай может много очень производить, быстрее, чем Россия производит шахеды, естественно, потому что у России для того, чтобы собрать шахеды, есть, наверное, только корпус. А все остальное, начинка, там, микросхемы и двигатель даже, то есть тут приходится их где-то доставать. Поэтому у Китая это все есть. Но если эта информация подтвердится, то все. Китай может рассчитывать на довольно жесткие санкции. Но Пока что мы видим, что заигрывают с Китаем, если честно. Так попугивают. Помните заявление, когда министр обороны Великобритании сказал, у нас есть доказательства, да. что Китай оружие поставляет. США говорят, нет-нет, никаких доказательств нет. Так микрочипы, а станки для а, а резки да, металла, ты... там, для обработки металла, на которых Россия клепает оружие. А, а, а ракетное топливо... Ну уж это все, это все не... Это Путин чисто так для холодильники делать, что ли, у Китая покупает. Поэтому вот эти игры сейчас с Китаем, э, в этом случае я вот очень солидарен с, может, покажется странным на фоне последних заявлений, с сторонниками Трампа, которые говорят, ну и что, что, что он там заявляет? Посмотрите, как он лупил торговые ограничения по Китаю, по Ирану, по Северной Корее, они там вдохнуть не могли. Но, а с другой стороны, можно красиво говорить: мы ведем вот санкции, пять китайских компаний загнать под санкции, зато по факту объем торговли у России с Китаем увеличивается из года в год. Ну, в общем, не замечать эти вещи, мне кажется, что понятно, что Европа. Ну, Европейский Союз и США первое и второе место по торговле с Китаем, по торговому обороту. Мы же понимаем, какие там интересы. Да? Сейчас вот немножечко прижучили по электромобилям, там еще почему-то, по, по, по медоборудованию. Но это все капля в море. То есть серьезных санкций против Китая пока никто не вводил за обход, хотя основания уже, наверное, давно существуют. Так, да, холодильник в кожну хату нова акція на території Російської Федерації. Звісно, що ні, і держсекретар Шаєнтоніблінкин виходив минулого тижня на прес-конференції зі Столтбергом. Ніби теж казав 90% верстатів, 70% мікроелектроніки, мікроелектроніків, все це з Китаю. Ну сказав, вийшов і пішов. Як ми вже згадали Трампа, звісно, насторожує інше, що не може не непокоїти. Політікопише про те, що план Трампа включає на розширення НАТО, що власне не дивно на схід, і намір залишити Путіну частину українських територій. Буцімто Трамп веде такого Ори з очільником Путіним про те, яку частину української території може залишити за собою Москва. Про це заявляють дві колишні посадові особи національної безпеки Трампа, які ймовірно працюватимуть і під час його другого терміну, який можливо потенційно буде в нього. Принаймні, він дуже хоче. Екс який хоче стати некст. Кажу я вже 1555 раз. Але ну тим не менше, і в Трампа ці плани не змінюються. Згідно з цією публікацією політико, Трамп розглядає угоду, за якою НАТО не буде розширюватись на схід. Зокрема, Україна та Грузія не мають стати нами Північно-Атлантичного альянсу, та ще й більше Бориси наші глядачі веде переговори з Путіним про те, яку частину української території може залишити за собою Москва. А це що таке? Це якось не дуже вкладається в наші сподівання на Трампа. Що ми казали, що він може прийти, дати нам всю зброю, і ми переможемо. Чи дійсно він може вести чи він чи його радники? Переговори з Кремлем. І ось такий сценарій він ще нам жодним чином не підходить. Керівник офісу президента України Андрій Єрмак коментуючи ще попередню інформацію публікації про і озвучене на дебатах Трампом, сказав, що нам на будь-який компроміс з Росією ми не будемо йти. Україна не буде відмовлятися від жодних територій. Ну, давайте так вот любая любой материал в западных СМИ в американских в европейских сейчас это инструмент политтехнологической войны, тем более мы понимаем, что вот-вот стартанет во всю просто избирательная гонка в США и там Трамп хочет сдать территорию, Байдена плохо со здоровьем. Но и таких публикаций, чем ближе к 5 ноября, к дате выборов, мы будем видеть все больше и больше. Поэтому я не исключаю, что один из таких вариантов Трамп обсуждал. Не исключаю. Но я напомню, Трамп не первый, кто с молчаливого согласия, точнее Трамп еще этого не делал, но с молчаливого согласия у Украины была, Отнята территория. Я сейчас про Крым говорю. И что случилось после этого? Соединенные Штаты ударили железным кулаком по столу и сказали, мы вернем эту территорию, давайте вводить адовые санкции против России. Нет. Поэтому я не исключаю, что такой вариант Трамп рассматривает. Дальше. Может ли Трамп вообще без нас это решить? Э -э думаю, что нет. Но может ли сделать так, что это решится без нас? Э -э Думаю, что да. Помните, насколько мощное влияние было Трампа на республиканцев, когда затягивалось принятие пакета помощи? И это он не был президентом. Может ли Трамп, будучи президентом, вообще затянуть так, что мы не полгода будем ждать, а будем ждать э, до бесконечности? Он имеет колоссальное влияние на республиканцев. Да, Конечно, да. может. Поэтому, плюс не выделяя там по программе PDA, где он сам может без Конгресса это делать, может. Может ли Европа компенсировать то, что выделяется нам Соединенными Штатами? Я не думаю. Если посмотреть по общему объему, по тем договоренностям двусторонним, которые мы заключили, если все вместе собрать, там, ну, там не будет 60 миллиардов. Вот в чем, то есть это помимо того, им нужно будет еще 60 миллиардов там, те, которые с США А вот если уменьшится помощь Украине, сможем ли мы успешно наступать и от, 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 ну, отобрать, вернуть, освободить наши территории до границ 91 года? Если у нас еще меньше, чем сейчас будет оружие, сможем это сделать? Я очень сомневаюсь. То есть вот в чем суть. Чтобы Украина не отдала ни кусочка своей земли, Украина должна получить не некоторого оружия в разы больше, которое мы сейчас получаем. Это реально? Тоже, ну, это реально, если Путин в каких-то договоренностях, Трамп станет президентом, Путин кинет Трампа. И тогда придет другой сценарий, Трамп скажет, я отдам Украине столько, чтобы этого гаденыша наказать. Вот такой сценарий возможен. Поэтому давайте, ну, мы все хотим полностью очистить от этой э, скверны, от этой гнили всю нашу территорию. Но реально ли это сделать теми инструментами, которые у нас есть сейчас? Вот об этом нужно думать. Да, мы можем говорить, никогда не, не отдадим. Так и есть. Ра, рано или поздно мы вернем все свои территории. И, может быть, даже чуть побольше. Но сейчас, в этих реалиях, это, ну давайте так, крайне сложно сделать. Это, ну, граничит с невозможностью. Ну, але для нас я вірю, що неможливо буде дійсно реальністю, і ми повернемо кожен клаптик нашої землі. Борисе, хвилина в нас на жаль, але не можу вас не запитати про те, що більше зброї ще треба нам. Говорив вчора і президент України Володимир Зеленський Віктор Орбану, прем'єру Угорщини, який невероятно, але факт приїхав до української столиці вперше за 12 років, вперше за час повномасштабного вторгнення і каже: Ну поговорить би теж, да було непогано би з Путіним. А ми йому кажемо, ну на нам зброя треба. Ось такі будуть у нас перемовини. Орбан приїжджав як самостійний гравець, як представників. Ро союзу, який він на раду Європи європейського союзу, очолюв з 1 липня, другого вже був в Києві, а не в Москві, що теж в принципі вже непогано, як на мене, чи як троянський кінь Путіна. Нет, он приезжал исключительно, вот здесь второй пункт больше подходит, исключительно в своих интересах. То есть смотрите, на фоне чего он приезжал. Я не верю в то, что политик, который системно блокирует помощь Украине, блокирует санкции против России, выдвинул нам тут 11 пунктов, которые мы ну, в работе у нас. Вот это как раз источники из Будапешта говорят, что вот эти 11 пунктов, над которыми мы работаем, про права венгерского меньшинства на Закарпатье, они стали ну, подвижкой, но главный стимул в чем? С Орбаном, как это знаете, не хотят дружить, не хотят в песочнице играть. Ему нужно сейчас объединение. Они там троица это с правыми объединилась, но этого маловато. С ним не хотят объединяться. То есть из предыдущего объединения его выгнали, в новое пока не случилось. Почему? Из-за позиций по Украине. Вот эта поездка, этот пункт, давайте, ну как будто я миротворец, голубок мира, давайте-ка вы заморозите, прекратите стрелять, но он не настаивал многие заметили. То есть он приехал, да. показал, как будто миротворческую да. тут, эм, движуху навел, уехал. Да. И э, теперь упрекнуть его в том, что он там антиукраинский, гораздо сложнее. И теперь э, рассказать, почему 19 миллиардов замороженных э, из фондов там, Европейского союза не нужно отдавать Венгрии, тоже гораздо сложнее. Просто напомню, в этот, примерно в этот период, когда Орбан был здесь, а, переговоры вели между собой министры иностранных дел а, Сиярту и Лавров. Инициатором была венгерская сторона. Тоже они там о своих делах говорили. Ну, в общем, я про что. Э, Орбан очень умный, хитрый и дальновидный политик. К сожалению, он сейчас у нас в оппонентах. Нам бы такого э, союзника, который один усиживает на четырех стульях и э, там ініціативи цілого Європейського Союзу. Нам би союзника такого, і щоб він в конструктиві працював, но... Але то, що він вже приїхав і приїхав до нас перше не до Москви, на цій посаді голування на півроку не наблизило нас по траєкторії руху від опонента до союзника, хіба ні? Ні. Тобто, знову ж таки, зверніть увагу, рано чи пізно, упираючися ногами і руками, Орбан все одно голосував за ініціативи там за так. санкції, але ви витаргував собі на путі цього упорства много всіх ну, да. да. І ні друг, ні враг, а так як то кажуть. Ну, в принципі будемо працювати. Нам треба виклики зрозумілі. Борис, дякую вам за вашу щоденну роботу для нас і не тільки. Спасибі, що знаходите час. Відпускаю вас на все добре. До побачення. Завтра побачимося. Борис Тізенгаузен, політтехнолог Ірина Узлова була разом із ним, друзі, підписуйтеся, Будь ласка, на Ютуб Бориса великими синіми літерами. Тізенгаузен. так само і багато інформації. Ви там як і ці великі літери також масштабу знайдете ще більше аналітики, ще більше розмірковань та прогнозів. І на Ютуб 24-го підпишіться. Будь ласка, нас уже більше 7 мільйонів. Спасибі кожному, що обираєте. Бережіть себе, вірте збройні сили України. Побачимось і переможемо.